Всем привет! Сегодня я хотел бы вам посоветовать 3 игры, которые я давно играю, зарабатываю деньги. И давайте посмотрим каждую игру. Первая игра онлайн огород. Игра, которая мне больше всего нравится, потому что тут вы можете купить рефералов. Это значит, что вы можете попросить других людей, чтобы те, которые не умеют искать рефералов, могут воспользоваться этой услугой и попросить у других людей, чтобы они вам нашли рефералов. Это очень просто. Вы тут выбираете хорошие людей, которые ищут рефералов. И тут есть оценка, и они вам оплачивают, и они вам находят рефералов. Тут, как всегда, тут вы покупаете это, и потом, когда вы покупаете грядку или что-то такое, вы можете потом собирать урожай и получать прибыль. Тут есть тоже хороший серфинг, который вы можете воспользоваться, и серфинг идет на счет на вывод. Вторую игру, которую я хотел посоветовать, это Super Birds. Она похожа чем-то на ту игру. Тут вы тоже можете покупать птиц, и после этого они будут вам нести доход, продавать яйца. И тут есть ежедневные бонусы и так далее. Тут тоже есть серфинг на вывод, как и в той игре, что очень удобно. Третья игра это колхоз Нет. Игры похожи. Тут вы тоже строите свою ферму, потом у вас есть склад, вы собираете продукцию, продаете продукцию. Тут есть ежедневный бонус, тут есть банк серебра. Так что выбирайте, какой вы хотите. Ссылки я поставлю внизу видео. И вы сможете посмотреть ссылки и зарабатывать деньги. Так что, кто хочет присоединяться ко мне, присоединяйтесь. Буду очень рад вас видеть в моей команде. До встречи в следующих видео.